Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Панова Елена Евгеньевна. Сегодня мы на нашем мастер-классе по обучению игре на гитаре изучим аккомпанемент к песне «Северный ветер». Сейчас я вам его проиграю. Мы его прослушали. Теперь перебор правой руки. Здесь у нас будет играть все 4 наши пальчика П, И, М, А. Большой палец П у нас играет 4-ю струну, 3-ю струну играет указательный палец, 2-ю средний палец и 1-ю струну безымянный палец. Играем 4-ю струну, 3-ю, 2-ю, 3-ю, 1-ю, 3-ю, 2-ю, 3-ю. В левой руке мы зажимаем первый аккорд, 2-я струна 6-й лад и 3-я струна 7-й лад. Начинаем проигрывать. 2 раза каждый аккорд. Далее мы эти пальчики все оставляем и на 4-ю струну мы зажимаем 8-й лад. Далее мы мизинчик ставим на 2-ю струну 8-го лада и также проигрываем 2 раза. Дальше мизинчик поднимаем и все пальчики назад на лад. И это у нас повторяется все